Прежде всего хотелось последний случай отметить. В ночь на 21 сентября около часа 50 минут ночи было проникновение на территорию хозяйственного цеха ПАУМГОК и попытка совершения кабеля питания мостового крана. Данная попытка кражи была предотвращена стрелком ОВВО благодаря четким слаженным действиям работник отреагировал. Но, к сожалению, преступники скрылись, удалось скрыться. В настоящий момент проводится определенная работа. Ну и поверьте мне, наказание будет... Наказание постигнет преступника в любом случае, потому что такая дерзость и такая наглость при проявлении этого хищения, ну просто это вызов как бы и охране, и работникам милиции, и всем службам, которые контролируют данное происшествие. Хотелось бы отметить, август месяц, благодаря работникам охраны ОКО, были задержаны лица, которые совершали хищение дистоплива на Грушевском карьере, автоколонна Грушевского карьера, в частности, 110 литров было изъято, собран материал проверки, Проводится досудебное расследование, Томаковский район милиции проводит это расследование. Сработали также слаженно Итеровские работники и мобильная группа нашего отряда. За что честь и хвала, будем так говорить. Значит, численность отряда у нас 124 человека, из них 13 итеровских работников. Имеются две мобильные группы, которые осуществляют объезд определенных маршрутов. Да? Имеются стрелки, которые осуществляют физическую охрану объектов, определенных нам для охраны. Некомплект три человека, но я думаю, этот некомплект мы в ближайшее время устраним. То есть требуются люди. Ну, люди требуются, но ну, по определенному решению, будем так скажем. Решение будет, будем набирать людей. Ну, хотелось бы. Остановиться на отряде, в каком плане? Ну, немножко характеризовать отряд охраны. Значит, стрелки, какие требования для стрелков? Это лица несудимые, да, прошедшие желательно службу в армии, которые имеют среднее образование, минимум, и по своему физическому здоровью да, способны нести караульную службу. Это основные требования для приема в отряд военизированной охраны. Задачи, задачи какие? Ну, это физическая охрана товарно-материальных ценностей на объектов, да, сооружений, зданий, это э, соблюдение внутриобъектового и внутрирежимного режима, будем так говорить. Ну и взаимодействие, понятно, с начальниками цехов. Но это уже и таровские работники по технической укрепленности объектов. То есть у нас как бы эта работа налажена. и Спасибо начальникам цехов, которые действительно реагируют на наши предписания, устраняют недостатки. То есть в этом плане мне работа нравится. И дай бог, что мы и так дальше сотрудничали с начальниками цехов в этом плане. Ну, что такое предписание? Это прежде всего, значит, совместно с начальниками цехов мы определяем те нарушения, да, те недостатки на объектах, да, которые необходимо в определенный момент времени устранить. Да? Ну, погодные условия, климатические, к примеру, временные условия накладывают тоже свой отпечаток. К примеру, тоже сухостой, та же трава сухая, да, в последнее время была пожаропасность большая. Да? Вот предписание по внешнему периметру объекта, к примеру, значит, это сухостой удалить, да, ну, вот такие моменты. Плюс... Технические укрепленности объектов, связь, та же связь, тоже освещение, вопросы сталкиваемся, да. Другие вопросы, которые возникают, ну, в настоящий момент это да, все решается, и пока у нас работа в этом плане налажена нормально, будем так говорить. У нас имеется должность ИТРовского работника непосредственно, который отвечает за данную работу, да. Ну и все, в принципе, итальянские работники отвечают за эту работу. И как бы, если какие-то вопросы возникают, мы реагируем незамедлительно. Да? Потому что есть хорошая пословица, скупой платят дважды. Да? Слабый объект ⁇ это, как правило, проникновение, это, как правило, кража. Поверьте мне, элемент, криминальный элемент тоже видит эти как бы, недостатки, хотелось также отметить, как это незазорно звучит. Да? и проникает туда, там, где слабо. Рвется там, где слабо, поверьте мне. Ну, что важно, что важно, хотелось бы коснуться вопросов уголовной ответственности. Это тоже, я считаю, немаловажно. И предупредить, прежде всего, работников комбината, служащих комбината, что ну, есть такие информации, и поверьте мне, я владею такой информацией о том, что идет, говоря криминальным языком, слив каких-то данных, да, идет э, взаимодействие с криминалом. Просто я хочу обратиться к людям, которые в соучастии погрязли, что уголовная ответственность одна на всех. То ли соучастник, то ли исполнитель, то ли тот человек, который, говоря криминальным языком, на шухере стоит, да, все они отвечают одинаково, и все они несут уголовную ответственность одинаково. То ли за Подачу информации, да, то ли за исполнение реализация этой информации криминальной, все несут одинаковую ответственность. Поэтому, кто где-то запятнался, подумайте, пожалуйста, в этом плане. Нет такого понятия, тот будет меньше получать, тот будет больше получать, лишение свободы. Все понесут одинаковое наказание. Есть понятие группа, это отягчающие обстоятельства да, для вины. Поэтому задумайтесь, кто стал на преступный путь. Вот последняя ситуация с кабелем. С кабелем. Значит, аналогия просматривается с 2009 годом. Кража кабеля тоже была. Но поверьте мне, мы тоже не сидим сложа руки. И я думаю, эту информацию будем дорабатывать до конца. И работать в этом направлении взаимодействие с правоохранительными органами очень тесно. Очень тесно. Я хотел бы пожелать отряду, нашему отряду военизированной охраны, как говорится, более бдительно нести службу на охраняемых объектах. Люди все способные, люди все рабочие, в кавычках. Коллективу я доверяю, я думаю, коллектив будет доверять и руководству отряда. И в данном взаимодействии, в нормальном слаженном коллективе мы способны выполнять поставленные на нас задачи, в чем мы и заверяем руководство комбината.